и смятыми знаменами горды. Господи, талантливую речью, расталкивая спины и зады, одни стремились в первые ряды и первыми ложились под гордящую. Хитрец и тот, который не был смел, не пожелав платить такую цену, задний ряд, но там не уцелел. Его свои же брали на прицел и в спину убивали за измену. Сегодня каждый третий без сапог, но после битвы заживут как крезы. Прекрасный полк, надежный, верный полк, отборные в полку головорезы. А третий средь битвы и беды старались сохранить и грудь, и спину, не выходя ни в первые ряды, ни в задние.